В этом видео я расскажу о полыни и ее полезных свойствах применения. В общем, обычная серая полынь, из которой были любители в старину изготавливать абсент. Но тут речь идет не об абсенте, немножко о другом. В общем, заготавливаем, сушим, далее храним в полиэтиленовых пакетах, либо стеклянных банках. Как показала практика, холщовые, бумажные пакеты, все это неэффективно. Продукт отсыревает, то есть меняется влажность, портится. В общем, неудобно. Это касается хранения любых чаев, трав. Все эти картонные упаковки, все это ерунда. Обычно я заготавливаю веники, сушу их, ломаю и храню в стеклянных банках. То есть, таким образом мы имеем не только листья, но и стебли, которые тоже очень полезно применимы. Для чего мы можем применять листья? Это отличное средство для успокоения кашля, который сильно забивает, невозможно остановиться. В общем, хорошего мало, не поспать, не посидеть. Другие какие-то способы остановки, та же мята, там, леденцы какие-то, все это ерунда. Пользуешься много, толку никакого. Что касается полыни, как ее применять? Берем кусочек, много не надо. Начинаем разжевывать. Выделяется огромное количество слюны. Это горькая слюна начинает течь по горлу. Кашель останавливается моментально. Пару таких приемов, и кашля как будто и не было. Ну, естественно, это горечь. О приятном тут говорить не приходится, но в сравнении с кашлем это уже мелочь. Еще, где она может быть применима? Это отличная анестезия, когда есть какие-то дырки в зубах, там начинаются боли. В общем, что-то делать нужно, а что делать? Мы можем применять веточки, то есть прочистить зубной канал. Получается, она работает как анестезия, обезболивает довольно быстро и хорошо. Далее, дырки можно закладывать кашей из полыни, то есть кусочек полыни разжевали, эту кашу закладываем в отверстие. Также боль прекращается довольно быстро. Ну, что бывает порой незаменимо, так скажем, чтобы дальше что-то можно было делать. Ну, то, что полынь обладает гистогонным действием и стимулирует пищеварение, ну, это уже отдельная тема, про это много кто говорил. Я же рассказал то, чем пользуюсь, и пока лучшей альтернативы я не нашел, да и есть ли смысл искать что-то, когда это работает.